Все стройно стоим. Все стройно. Менюшку открываем. Стройно. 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 Стройно стоим. Стройно. Можно экстроить? Дашь? Экстроить. Нафиг. Спасибо. Так. Робот, здорово. Идем. Да, такие вот дела. Обычный день. Warzone. Обычный день Warzone. Все, взлетаем, чуваки. Ну, дверь-то не обязательно было открывать. Ну и что теперь? Вдруг выпаду. Робот! Я доберусь до тебя! Ты чё, приуныл? Давай! Давай! Не встает. Ты-то не приунуешь? Приуныл. А это что было? Ладно. И еще да. Точно. Если вы не подпишетесь на канал, мой канал, то за вами придет вот этот Кинг-Конг и разрушит ваш город. Так что подписывайтесь на канал, чтобы не, если вы не хотите, чтобы на вас напал такой Годзилла, Кинг-Конг. Холодно тут. Ну так прям влетит в ваш дом. Поняли? Подписывайтесь, чтобы не было такого происшествия. Сейчас надо ровно порезать. Подбили. Вот. Чем я занимаюсь? Ладно. Теперь надо... Лаги, мой FPS. FPS мой родненький. FPS. Спустя долгое время я смог все-таки сюда пробраться. Ну-ка. Почему такие лютые лаги? А? Ну скажи, почему такие лютые лаги? А то не хотел говорить. Здравия желаю. Этот приуныл. Там полный этот лютый день происходит. Ладно, все, пора выходить отсюда. Warzone что-то поднадоел. Вот так встреча. Значит, вот смотрю туда. Понимаю, что я непонятно где. Говорю вот так, а потом смотрю вот сюда и понимаю. Вот так встреча. Знаешь что? Ну зря ты это сделал, зря. Зря ты меня так... Нет. А нечего было меня пугать. Так. Понял? Угу. Да-да, нечего было так. На. Рот, лови. Как? Ты живой или нет? Я тебя поймаю. Ань, иди сюда. Иди сюда, кому сказали. Иди сюда. Иди сюда. Кстати, ребята, если я не скажу пока там или что-то еще такое, просто вырубится там съемка, ну, вырубится, точнее, видео, то не обращайте внимания, я могу снимать только 10 минут. Так вот. Ну и что мне тут делать? Ладно. Небольшой перерыв. Опять я тут. Опять ты тут. У тебя рот откроется? Вот так. Сейчас будет
Чел, сейчас будет стрижка. Надо... Он сам с этим справился. Ой. Даже не должен себя стрелять. Ой. Да. Вот это было неожиданно. Все, я опять тут. Челик новенький. Надеюсь, он с этим... Нет, сам. Так я это... Тебе вот сюда прикрепил куда-то. Походу. Ну что ж ты будешь делать? Нет. Это надо сделать очень метко. Ну, смотрите, сразу упал. А вот пока я пойду поплавать. Ой, как классно. Ой, как классно. Ой, как классно. Все, я поплыл в закат. Я плыву в закат. Я иду по закат. А нет, там закат. Эх, какое красивое солнце. Так красиво. Ну все. Эх. Значит, вот просто я не понимаю, что произошло. Смотрите. Сидела себе, игра на своем стульчике. Потом, оп, какая-то загрузка. Я появляюсь тут, а я маленький. Представляете? Ой. Это менюшку, я не знаю, как она появилась тут. Ладно. Что тут? Компьютер. Компьютер вломался. Вломался. Ой, как тут классно. О, что за вертик? Значит, вышел я из этого компьютера, а потом смотрю. Вот моя цель. У меня есть суперспособность. О. Это фейковая моя комната. Чего? Это... Ой. Я так понял, это фейковая моя комната. Потому что у меня нет такого микрофона. Я только сейчас заметил. Пойди. О, эх. Я валю отсюда. Машина просто полетела. Что можно сделать вот так? О, нет. О, нет. Ай. Меня просто, понимаете, вот сюда тэпнул. Ну как? На стол. А вот это я не знаю, как. Вау! Я отпрыгну от этого. Вот это поворот. Кого-то ужалил человек. Реально, подписки очень нужны. А то, как вы помните, в самом начале видео я говорил, то, что Кинг-Конг нападет в ваш город. И это правда. Потому что я видел, я когда-то смотрел какого-то ютубера, я не помню, как его он назывался, короче. И там он говорил, то, что, типа, если вы не подпишетесь на мой канал, то за вами придет Годзилла. Ну, будет разрушать город. Я на него не подписался, и знаете, что было? Реально пришла Годзилла, получается. И я быстро зашел на его канал, подписался, и она пропала. Прикиньте. Но это я вышел с его канала, и потом через некоторое время, реально через некоторое время, то это, не знаете. Ну, короче, думаю, башка другой. Ну, там где-то через часик, полтора, то пришла реально. Я даже не помню, на чем я остановился. Я просто... О, Воки-Блок, лети!